Ангел, иди назад, Туда. Вперед, вперед, вперед. забыли его Я да? передаю, чтобы никто никому не звонил. Да, Скажи, передачу, никто, не звонил. никто не выезжает. Причем? Кто хочет, увольняйся. Кто хочет на пенсию, на пенсию. Кто хочет в Мариуполь, переходи. Вас никто не делает. Меня знает, а человек меня знает. Я не буду здесь. Извините. Вот так вот. Из вас дать присягу на верность Конституции Народной Республики своему народу. Нет. Нет, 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 нет. В правую сторону ушли. Те, кто хочет принять присягу, сюда. А да. А да. Да. сюда. Если присягу принимать кто-то не хочет, в левую сторону ушли. Будем принимать присягу на верность ДНР. Милицейская начальство, которая просит на ВОЗ выезжать в батальон АЗОВ, это батальон каратик, который сейчас вырезают наших братьев в Краматорске и в Будет арестовано сегодня. Положено морда об асфальт, не взирая на Все, Те, кто хочет защищать свою землю, брать в руки оружие, Будут приносить присягу ДНР. Кто не хочет, может идти домой. Вопрос, может, может. может. Вот такой вопрос, я думаю, он у всех касается. Наши полномочия будут какие-то. Что, что мы? Чем мы Ваши будем заниматься, полномочия вам скажут. А говорят, так как было раньше, уже не будет. Идет война. Все, кто хочет защищать свою родину с оружием в руках, будут это делать. Возьмут в руки оружие, сформируются подразделения. И на эти подразделения будут выполнять свои задачи. То, что вы умеете делать хорошо, вы отлично знаете, город. Противник, который войдет в город, вы раздолбаете в пух и прах. Потому что они его не знают. Всех вооружей снабдив, Но присяга принимается раз и навсегда. Если приняли присягу, что будет за измену присяги, все знают, тем более во время войны. Мы никого не держим насильно. Все. Сейчас ждем присягу.